В наличии холодильный шкаф МХМ Capri 08S купе. Температурный режим +1 +8 градусов. Двери стеклянные, купе. Управление электронное микропроцессором. То есть можете точно выставить температуру от +1 до +8. Холодильный шкаф 2017 года. Мы его новым устанавливали нашим клиентам. Простоял в одном магазине. А сейчас магазин закрылся, холодильник выкупили. Состояние практически идеальное. 4 ряда полок. Холодильник вымыт, проверен, готов к работе. Даем гарантию до 6 месяцев.